Всем привет! Вы на канале Ирочка Масма. И сегодня я буду снимать влог, то что мы на природе, как бы, вот. Да. Мы с мамой вышли гулять, с Давидушкой, ну не гулять, как бы на природу, и с папой. Тут у нас огонь горит, будем жарить всякие вкусняшки. Вот. Такой Давидушка у нас намусенный. Да? Вот. Вот я сейчас покажу вам, какие развлечения взяла. Вот то, что на природе всякое такое. Я в машину вас поставлю. Вот, мы переместились в машину. Вот такая штучка. У папы есть пахнючка, можно так сказать. Такие типа смайлика. Вот. И сначала покупки на это я сама себе выбрала. Выбрала то, что такие зубики просто жалеют. И даже выбрала вот такие штучки. Да, по-моему, дельфинчики. И активы выбрала просто попить, если очень голодная буду, или просто так. Что я еще взяла из развлечений, это раскраска антистресс. Романтика. Вот. Мальчики смотрят. Ну, разные люди. Вот. Да ладно. Такая штучка. Романтика взяла. Ну, потому что тут как бы если вы хотите, кстати, у меня 3 таких раскраски. Хотите, других тем. Если вы хотите, я могу показать, что там нарисовано. Вот еще такие маркеры Crayola взяла. Еще свой пенал взяла. Просто вышла на стихай, там много карандашей. Еще взяла пенал с карандашами. Вот такие красивые. Я, то есть, имела в виду то, что красивый пенал, а не красивые карандаши. Перепутала. Тут разные буковки, очень красивый девчачий пенал. Еще я взяла вот такие наклеечки. Ой, то есть губную помаду. Вот. То есть мамину губную помаду. Я не сильно крашусь губной помадой, но просто так можно чуть-чуть нанести. Вот. Еще обращайте внимание на радио, который уже давно идет. И вот, золотая крыночка, это просто почитать всякие разные тексты, реально можно почитать, если очень даже вкусно, ничего не хочется делать, и можно почитать книжечку. Это приходил мой папа. Вот. Я взяла у него конфетку Холс, нашла, докопалась. Вот. У меня тоже есть Холс, только с ежевикой, такие освежающие. Я уже брала. Еще взяла такую штучку. Просто скучно, что, всякие разные штучки взяла. Покупали в одном магазине. Тут стрелочки написано. Крутишь. Чтобы стереть, можно его потрусить, и все. Вот смотрите. Будет вам видно. Вот, видите полосочку? Теперь вот так. А нарисовать можно рисовать, как всякие геометрические фигуры. Вот. Вроде бы я все показала. Да. Вот. Сейчас маме пойду дам конфетку. Мы уже расстелили то, что надо. Там свадьба идет. Вот правда. Лялечка там, да? Мы снимаем на переднюю камеру, и Давидушка видит себя. Такой у нас папа модный. Будет готовить шампиньон. Иду сейчас в
играть. Я забыла вам сказать, то, что у меня еще есть мячик, веер. Ну, веер нам не понадобится. Это у нас, наверное, во дворе тепло. Ну, у нас так тепло во дворе. Вот. Вот так вот. Вот мячик. Салфетки. Вот, да. Вот такой отличный ракурс я поставила. Вот. Я взяла мячик, вот он. И буду играть просто с ним. Вот так подкидывать и ловить. Кстати, если вы умеете ловить мячики, то ставьте лайк и напишите обязательно в комментариях. Если вы хотите, ну, ставьте лайк. Вот там ребеночек плашет белый. Вот. Наверное, вот там сидят. И с чекером, наверное, будет все видно мое лицо. Но лучше вот так, и будет все видно. Вот. С такой пони одетой и с обычной кофтой, с обычными бриджами. Ну, можно, ой, то есть не бриджи, а лосины, можно так сказать. Папа делает нам вкусняшку. Вот он. Что-то с грибочками. Вот. Тут у нас есть вот это. Вот. Такое поле. Там мама, пойду к коровкам. Там пластиковые коровки, на которых можно садиться. Я, к сожалению, не могу в этом режиме приблизить. Ну ничего. Тут всякие у нас, как бы не у нас, а просто такое все. Не видно коров. Идем. И там вы... Вот, коровки. Они обычные, ну как, пластиковые. И вот. Вот тут мы крестили Давидушку. Позже. Вот. Мы крестили Давидушку. И вот. Все. Кроме я не хочу идти. Уже не хочу, потому что там люди. И я на них все равно не залезу. Вот. Проходим. Хопля. Все. Давидушка, привет. Ира, сфотографируй нас сюда, вот оттуда вот сюда, на зеленом фоне. Вот. Поиска только дойдем. Тут у нас чуть-чуть атака. Больно. Тут разные эти штучки. Короче. На, 3 Витька надо. Ира, надо его срочно, надо будет. Что? Привязали? Бегаем у Иры купить. Дай я тебя сфоткаю, Ира. Давай. Давай. Дочь, я хочу тебя сфотографировать. Нет, я не двигаюсь.